Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Механик, и сегодня расскажу, я сделал скрытный камин. Вот вы видите, типа камина, да, адский камень, который будет гореть сетку. Но вы скажете, как же его зажигать? Это же будет нудно доставать зажигалку. Вот так будет нудно. А можно нажать на кнопку, и у нас, вау, это же эпик. Закрыть палево, все. Ну, единственное минус, что его нужно самому тушить. Так, а так он скрытым будет. Можно сетку даже убрать, просто адский камень расставить, все. Вот. Смысл этой ловушки очень простой. Тут стоит раздатчик. Раздатчик можно сделать именно вот эти, потому что, смотрите, если я положу зажигалку, или подождите, я еще не проверяю. Да, нет, неправильно. Да. Нужно именно положить сюда эти как шарики. Смотрите, тут идет сигнал, который нажимаем на рычаг. Он активирует редстоун, тем самым деактивирует красный факел. Он деактивирует редстоун, а там деактивирует поршень снизу. Видите, поршень. Поршень опускается, тем самым вот это открывается блок. Блок открывается. И раздатчик можно убрать. А эта сторона к раздатчику наоборот, когда активируется, и он активирует поршень. Ой, раздатчик. Ну вот, такая комбинация. Блин. Минус, да, вот это. Ну я, наверное, вскоре улучшу, там поршень сделаю, короче. Вот, давайте сейчас построим по-быренькому. Так. Ставим любую стенку. Ой, нет, что-то неправильно начал. Делаем так. Делаем так. Делаем так. Делаем так. Делаем так. Простите за делаем так. Делаем так. Так. Мы ломаем. Делаем арку. Ну, в смысле. Бля. Простите. Я матику. Простите меня. Просто вот это наш пол. Вот делаем. Я прям не буду делать там все искусство. Так, делаем вот такую вот штуку, штукенцию. Так, ломаем. Делаем вот так, вот так, вот так. Задержки не надо, просто так вот делаем. Теперь закрываем это, чтобы редстоун закрыть. Все. Вот. Сюда мы ставим этот без задержек. Так вот проводим, так сюда ставим блок, который будет запитывать. Так вот сюда ставим рычаг. Сюда ставим редстоунчик. Сюда ставим этот. Так ставим. Не спалим, да, редстоун. Так. Все, что... А, да, нам нужно еще красный факел. Активировал, тем самым закрыл вот эту вот дырку и беспалит. Теперь, когда мы нажимаем, активирует и я же не положил сюда эти какашки огневые. Где они там? Так, положим, давай закрываем. Открываем. Ну, бывают такие недостатки, да. Так, ну, чтобы их убрать, нужно сделать такую штуку. Так. Вот все. Ну, короче, поняли, да? Вот тут пол, она много, я шучу. Вот такой пол делаем. Знаете, я заметил, что из раздатчиков очень прикольный пол получается. И их можно использовать как вот. Все, с вами был Механик. Подписывайтесь на мой канал, когда я буду делать тут очень много механизмов. Я, наверное, оставлю эту ой, блин, ссылку на карту.
Ай, короче, ладно. Блин, что я сломал? Ну все, с вами был Механик. Подписывайтесь. Пока. Пока, коньки.